он весит больше меня, например, или в здоровье меня он весит больше, то мне скин делать будет тяжело. Многие из вас делали я наблюдал, что с техниками. Хорошо, классно, рассказывали про руки, которые отстают или которые не отстают и так далее. Но мы забываем об одной вещи. Еще раз. Итог, это еще и тайминг. Посмотрите его баланс. Заметно. Он еще полностью баланс не перенес сюда. И вот это движение будет совсем простым. Легким. Зачем мы сейчас с вами поработаем? Я прошу аккуратно, чтобы я наблюдал гена в на раз. И все, лица там нет, спрятаться. Не помогало эти глаза, хорошо? Для того, чтобы сейчас вам как бы уравнять шансы, высокие и не очень высокие, или очень высокие, удар будет чудо средний уровень. Хорошо? Здесь. Я уже не буду делать нич вариант, я проигрываю по времени. Здесь я выйду. Он уже разрушен. Обратите внимание еще раз. Если я сделаю двигаться вперед. Двигайся, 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 двигайся. Он выпит из равновесия, и мне, как человеку... Тяжело будет с ним справиться, если я это не успею сделать. Поэтому сейчас вы стоите, наверх. пускай там будет я только да? Шаг назад. И. И дальше его просто укладывать. А потом мы перейдем на технику одного движения. Хорошо? Значит, еще раз что хочу сказать. Если бы еще раз. Нет, я опоздал. У меня даже рука, я укусил. Я да, там такие вещи, где все, сила идет мимо. Мы не можем приписывать еще не сила, а вес. Это... Хорошо. И не больно, и не обидно, и правильно. Потому что сейчас вы будете... Сантей Жека, что он хитрый, он... у него отличный Вот. Но сейчас мы с вами тоже в вот эту тему договорились, да? Вы можете стать в паре, эта техника не требует таких... Раскидистых там движений. Становитесь память и нарабатывайте. Один стоит так, другой двигается. И Черные кориси вы можете сразу делать по...